Проект «Инклюзивная пластилиновая мастерская» направлен на создание инклюзивной, комфортной, качественной и интересной среды для типично развивающихся ребят, которые обучаются в школе номер 16, и их сверстников с аутизмом. Мы создавали проект «Инклюзивная пластилиновая мастерская», потому что видели большой запрос от педагогов, которые работают в инклюзивной школе, как с детьми с аутизмом, так и с их типично развивающимися сверстниками. Видели мы запросы от родителей детей с аутизмом. В целом мы наблюдали запрос и от типично развивающихся сверстников. Видя такой большой запрос в целом со стороны школы, от всех участников образовательного процесса, мы понимали, что нужно создавать какой-то комплексный проект, который был бы направлен на две целевые аудитории – типично развивающихся учеников и учеников с аутизмом. В проекте «Инклюзивная пластилиновая мастерская» мы поставили три основные задачи. Первая – это информировать типично развивающихся учеников о особенностях поведения и взаимодействия с их сверстниками с аутизмом. Второй задачей стало оценить коммуникативные, социальные и игровые навыки у 4 учеников с аутизмом, составить для каждого из них индивидуальные программы по инклюзии, а затем отследить прогресс учеников и осуществить ежемесячное сопровождение куратором и супервизором, специалистами прикладного анализа поведения. Третьей, не менее важной задачей стало осуществить инклюзию для детей с РАС и типично развивающихся учеников. Для решения поставленных в проекте задач проводился комплекс мероприятий для типично развивающихся учеников. Волонтеры проводили уроки доброты и понимания, во время которых дети узнавали об особенностях и трудностях, с которыми сталкиваются их сверстники с аутизмом. Чтобы помочь детям с аутизмом принимать участие в инклюзивных мероприятиях, в проект были привлечены специалисты прикладного анализа поведения, куратор и супервизор, которые проводили регулярные консультации и обучали детей необходимым для инклюзии навыкам. Для всех ребят были организованы инклюзивные переменки, во время которых дети с типичным развитием и дети с аутизмом вместе играли в подвижные коммуникативные игры. Ну и, конечно, самым любимым мероприятием проекта стали встречи инклюзивной пластилиновой мастерской, во время которых ребята с аутизмом и без создавали свой пластилиновый шедевр, лепили мультик из пластилина. Ключевым мероприятием проекта стал школьный фестиваль «Инклюзивная станция», во время которого все ребята в школе увидели пластилиновый мультфильм. Для того, чтобы наш проект развивался и рос, чтобы как можно больше детей училось в комфортной инклюзивной среде, необходимо привлекать специалистов прикладного анализа поведения и привлекать волонтеров, которые в дальнейшем будут развивать практики инклюзивного взаимодействия. Благодаря такому комплексному подходу мы сможем построить комфортную инклюзивную среду и в других школах нашего города.